Oftentimes we drive by some really good looking places, but this time I actually had the time to stop and hang out and paddleboard. All right, it's morning. Kind of a nice wild mountain place. Let's see if we can make it down the hill. Starting to rain. I feel like I could just walk down there. Should I stretch out a rock? Илюха уже спустился. Ну чё, как вода? Говори. Ну как? Нормально? Разувается, сейчас нырнет. Давай ныряй, я снимаю. Скользко? Что? Говорю, это там она более-менее теплая, тут холодный ужин. А? Ну, я готов. Оу, я. Вот так вот утро проводим. О, опять самый экшен не сняли, да? What's the action? Как спускались с горки вниз. А? Что, поплаваем в Сан-Франциско? А мы там будем? Да. Слушай, там можно было спускаться вообще без камней. Yeah. Let's go check this out. Yeah, that's quite the cliff. Wow.
Вон. All right. Now we're further away. It seems like the truck's much further in the camera. There's some fishing boat and I believe a sailboat somewhere. Over there. Yeah. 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 There's like campgrounds on the other side. That's where I kind of wanted to go, but I realize it's a national park and I think there's an entrance booth over there. So we still have access to the lake. It's beautiful. There's even a better parking spot over there, I think. Anyways, yeah. Not a steep climb, but it looks like it'll be muddy. Ничего. Прыгаю. Прыгаю я. Или... Come on. Just do it. Just do it. Let's see what these fishing guys... Let's see if they caught any fish. Water's actually... it's like... 70 degrees. This is 70? Okay, maybe 60s. I don't know. There's the boaters. And another truck driving by. Huh. Not worried about anyone bumping into our truck since we're the only ones in the parking spot. And here comes the wake from the boat. Ah, come on. You're afraid of tipping over? Opa, raz. To normalno. It says online it's 73 degrees, the water. Maybe it is. I haven't taken my leg out for like 5 minutes. Oh, man. Probably shouldn't have had that omelet. Swim before you eat. Yeah. Or maybe that's a myth. Чё, поплыл я? Солнце. Just do it. I'm scared. Wait, don't flip me over. What if there's a reservoir monster? Really? That's what those guys were fishing for. Look, right there, they're catching him. Monsters. Yet? No. Yeah? I feel like such a wimp. Woo! Really? How many? 73? One leg. It probably is. Okay, well, do you want to try Lake Tahoe? Lake Tahoe, which one? Blin. Should I just go off the back? Just off the back, right? The wind is blowing us back. Maybe we should just go back. No? Come on. Ah, man. Ras, va, tree. Oh, it's great, man. I don't know what I was worried about. Oh yeah, it's cold. 73? I mean, it's a good 73. It's like... Ты уплываешь от меня. А ну-ка головку чуть-чуть помочить. Maybe this is better. Yeah, it's fine. Just keep your legs warm. Все, намыленный. Плыви.
О, там что-то большое булькнуло. Это я. Не, я серьезно. Волна какая-то странная. Вот и сполоснулся. А мы поплывем назад. Посмотрим, какая фото может получиться сдалека. Oh yeah. Truck looks beautiful from here, huh? Too bad it's not like a Pete or a Kenworth. You know. Nothing exciting about plastic stuff. Yeah. Yeah, I got a little grill up top. Yeah, cool. Do you guys have like a... Yeah, the water is a lot warmer. Well, not a lot, but you can just tell it's warmer at the shore. How am I gonna get up that hill? Let's check out this rock. I seen it at night with the flashlight. I was kind of wondering about it. Nice rock you could stand on, I guess. Let's see how deep it is here. Oh, yeah. One more time. Okay. It's as long as my paddle. There's the rock. It's like a little island thing. Yeah, look. Kind of cool. Anyways. I think I'm gonna go dry off. Этот можно жертвовать. Почему? Потому что важный оставил. А этот для контента. Ну, оба важные, ну. Он застрахован. Короче. Давай, весь, ладно. Окей, я пошел наперед. Будешь снимать? Берег, да? Будешь снимать? Чтобы ты был responsible. Или, а ну-ка, подержи. Или ты хоть залезь по-нормальному. Так, так, так. Вот. Сейчас, залез. Держи. Держи, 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 держи. Давай. Погнали. Сгорим, серый. О, смотри, какой наш парусник. Ты чё, как шикарно. Парусник? Ладно, телефон пока убираю. Вообще не напряжно? Нормально? Смотри, а труба, она амортизирует, так гнется туда-сюда. Да, шикарно. Я думаю, теперь тяжело против ветра, надо помогать. Че, греби там, Илюха? Нет, тут ветер уже сильный. Я говорил, надо было якорь брать. Че, ныряй, прыгай. Теперь оно не перевернется. Нет, я знаю, нафига, давай покатаемся. Сейчас прыгнешь раз, потом два, потом вообще, блядь, вот там окажешься. Ну так что, ты хочешь против течения, поплыли туда? Нас просто разворачивает, я просто, ну, природе доверяю. Не, вот посмотри на трак. Я говорю тебе, как несет нас. Глянь. Илья, а ну-ка прыгни. Черт, я хочу ничего посмотреть. Ну, у тебя вон все палки развалились. А? Опа! Уже да. Давай! Делай конструкцию. Ты это там. Илюх, там. О! Подкрепи чуть-чуть. Своей. Все. Все нормально. Пытают меня, ребята. И тебя еще. Может, двойное весло возьмешь?
Ну смотри, как эта палка гнется. Ого. Слушай, а с ветерком так? Ого, как гнется. О, опять выскочила. А она все равно держится. Это стой, Илюха, сбавь, сбавь чуть-чуть. Окей, okay, I found a flaw in the system. А, твою надо подтянуть. Ты можешь вырвать из этого? Ну да, тоже правда. Ну. Стоп, по-моему, меня за подолбал, чтобы назначить. Нормально. За помощью кувалды и чьей-то матери все получилось. Вот так, видишь? Да. Шикарно. Расскажи, как ты чайку задавил. Да, я... Вот, видишь, чайки, да? Я сегодня утром думаю, а ну-ка ее поймать. Я на нее, она от меня, я на нее, она от меня. Наехал. Такой, думаю, куда она делась? Поворачиваю, поворачиваю, нету. В другую сторону, нету. Думаю, неужели уже на дне? Потом все-таки развернулся, и она такая вверх ногами, одним крылом вверх. А ты стоя? Нет, нет, сидя. Что, нырнешь? Конечно, ёпта. Давай. Хватит? Сейчас посмотрим, что с нашей конструкцией будет. Ледяно. Что, нормально? Катамаран держится? Вот! Замерз. Не! Отлично! Видишь, на байдарку не залез бы. На байдарку уже перевернулся. Ну да. Байдарка это, как я говорю, только с берега стартануть можно. Если один перевернулся, уже не сядет. Если один. Ныряй, офигенно. Отвечаю. Передаю стакан. Давай, иди. Мне просто не жалко. Серег, а ты? Ну, сейчас. Вот. Вот это как. Сюда очки как раз. Раз. Вот это как. Давай яблочко вытащи. Нет, не стеклами. А стеклами вверх класть. А лучше пакетик. О! Сдувает нас, конечно. Что, первый раз, да? Этот первый раз у нас на доске в траке плавает. А классно смотрится два трака отсюда, да? Да, Серёг, я так на них насрать. На этот трак. Это просто средство запуска, больше того. Что, хоть улыбнись, я фотку сделаю с траками. Раз, два, три. Или оба у вас. Давайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Давай, держи получше. Держу, потому что вылазит, сейчас опять вылезет. Ну, слушай, она здесь держится. Давай. Я с Артем не нырял. Не, ныряй еще. Какое дно? Не. А, ну да, за дно, а... Да? Мелко тут? Ну, я мальчик, все равно маленький. Да. О! А, холодненько, да? Я тебе говорил, на тебе прям прохладно. О! Как-то странно было потеплее. Послушай, ну, мы вдруг... На середину решки почти дошли. А, ну да. Это пока яблочко, конечно, это уже щуки. Три раза не перевернулся. Сейчас загорим. Серый, ты что футболка? Можно мотор на эту вешать. У тебя белые ручки, кайфово.
Плывем на ту сторону? Пошли на ту сторону. Тут хуйня, мы уже плывем. Я не то, что не устал, я такое ощущение, вообще ничего не делал. Давай. Нет, я не специально. Ну, сука, сколько мне веслом уже звать уже? Я 200 раз попросил кредит, ровно. Уже дружбу. Уже дружбу использую. Ты не можешь меня снимать, блядь. Крепкий, ебаный, брат. Сейчас эта программа. Смотрите, где трак. Вон там, где он. Не могу его найти. Вон он, трак. Ветер нас оттуда вас дунул. Бля, нам 50 метров осталось. Ну, давай, Лёх, разорвайся. Вон уже лодка, блядь. Coast Guard едет, блядь. Сейчас скажут, нахуй, drive a license to paddleboard, motherfuckers. Все, ну, paddleboard. Ну да, мы без жилет, так что это. А мне похуй, я сказал, I'm from Russia, I can speak English. I'm sorry. Ты что? Давай, грибы. Так прям. О, видишь, нравится тебе с ногами, когда я? Мне так плохо, честно. Да. Как вы думаете, тормозим мы ногами или нет? Не, ну видишь, смотри сейчас разницу. Смотри, вытащил я ноги, да? Смотри, Илья один гребет. А может догребем аж до трака? Ну вот мы выйдем сейчас на берег, а ты греби. Я догребу. Я свободно. Свободно догребу. На двух досок. This is how we're spending the afternoon. It looks like it's gonna... Oh, even the bird is flying away. It knows the rain is coming. Beautiful mountainscape, though. We're brewing some tea on the fire. Boiling in there? No, that's underneath the glass bottle. Anyways. Yeah. It's a good day paddling. Now we're gonna have to hide inside the cab. Trailer. It was kind of cool to have the two trucks together. It's not often they meet, but the picture ended up looking great. Look at that. Hey everybody, due to high demand, Serge the car hauler is expanding his business. If you're interested in joining an exciting company as a driver, owner, operator and such, visit his page at searchthecarhauler.com and send him a message.